Даже если у вас при въезде в Европу не требовали страховку, полиция затем может ее требовать у вас в любой момент. И если ее не будет, то наложить на ваш штраф. Речь идет о туристической медицинской страховке. Если у вас не оформлено убежище, либо какие-то либо другие документы для постоянного пребывания на территории Евросоюза. То есть были такие случаи, когда, допустим, в Чехии останавливали микроавтобусы и у всех проверяли наличие такой, такой страховки. И у кого Допустим, кого было убежище оформлено, те обошлись легким испугом, а остальных, остальным выписали штраф. Поэтому даже если при въезде у вас ее не спросят, в любой момент могут и автобус остановить, либо в любой другой момент просто спросить. Даже если вы потом, например, попадете в больницу, например, и потребуется такая страховка, у вас ее не окажется, то они тоже будут иметь право выписать вам штраф, а штрафы в Европе, как вы знаете, не маленькие. Поэтому, если, вы, если у вас не оформлен никакой статус в Европе, то при заказе билетов на сайте rubicon.com.ua лучше приобрести отдельно еще и туристическую медицинскую страховку.